вами Катя, Макс и компания BSTS Auto. Сегодня у нас на обзоре... Хотя нет, какой обзор? Макс, я пошла купаться, а ты поработай сам. Я сделаю это. Ну ты мне, если что, немножко поможешь, хорошо? Сегодня у нас на обзоре Toyota CHR 2019 год. Яркий и необычный кроссовер от Toyota, притягивающий взгляды окружающих. Разработка авто началась в 2013 году, а серийная версия была представлена на Женевском автосалоне уже в 2016. Пробег 8000 миль. Маленький пробег, 2019 год, автомобиль практически новый. По повреждениям был небольшой фронтальный удар, менялся бампер и капот. Комплектация XLE, есть датчик света, система автопарковки, двухзонный климат-контроль, мультируль, сенсорный дисплей с камерой заднего вида. Также еще есть 3 системы, но мы их протестируем в реальности, посмотрим, как они работают. Так, она должна видеть эти полосы, если я пересекаю, подруливать. О, вы видели, видели? Так, а ну еще разок попробуем. Еще разок. Вот, подруливает, система работает четко. Когда мы тестировали на Toyota Camry эту функцию, я думал, тут как минимум нужно высшее образование. Но я разобрался здесь. Нажимаем кнопочку, появляется значок круиза. Далее нажимаем радар, выставлю поближе и нажимаем минус. Сейчас оно прицепилось за этой машиной и держит. Я ничего не нажимаю. Вот. И она едет за этой машинкой. Далее на светофоре она сейчас остановится, по идее. Посмотрим сейчас. Останавливается. Я не нажимаю ничего. Останавливается. Остановится ли полностью? Остановилась полностью. Так, далее, чтобы она поехала, нужно нажать плюсик вверх сюда. Сейчас я вам покажу. Нажимаем плюсик и не едем. О, едем. Все, я нажал плюсик и мы едем. Она как бы обнуляется, когда останавливается. И вот все, я ничего не нажимаю, а она едет за машинкой. Так, наша бабка-фронталка готова. Настал твой черед. Реально сама остановилась, система сработала. Это круто. Катя, а как тебе эта тачка? Кстати, это была первая Toyota, над внешним видом которой работали только европейские дизайнеры. Что сказать, поработали на отлично. На этом автомобиле бесступенчатый вариатор. Попробуем разогнаться до 100. Погнали! Итак, что мы имеем? 4 секунды до 60, 10, 22 до 100. Для нее это неплохо, по паспорту она должна разгоняться за 11. В городе хватает, на трассе будет маловато. В Америке представлен только 2-литровый атмосферный двигатель, но на который можно поставить газ. По паспорту расход топлива 7 литров. Но у меня в спокойном режиме по городу получилось 6. Неплохой результат. На дороге кросс-купе ведет себя отлично. Настроенное шасси, энергоемкая подвеска, передвигаться комфортно. Передние кресла удобные, все находится близко к водителю, но в то же время не тесно. Эргономика на хорошем уровне, интуитивно понятно, что где находится. Панель мягкая, а это говорит о том, что не будет скрипеть зимой. На заднем сиденье комфортно, даже с моим ростом.
но только для двоих. Посмотрим багажник. Небольшой, но вместительный. А если разложить вот эти кресла, то какой-нибудь габаритный груз вы перевезете. Обратите внимание, ручка хочется взять вот так, но сделана вот так. Так даже удобнее. Хитрые японцы. Клиренс 21 сантиметр. Высоту взяли. Можно смело парковаться к бордюру. Кстати, этот автомобиль продается. Катя, куда нам подъезжать вообще? Приходите к нам по адресу Московский проспект 199-Д5, и у вас все будет бест. Так это ж вот, за моей спиной. Вот, тут сюда подъезжайте. На первом этаже здесь. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. С вами была компания Best US Auto, Макс и Катя. Пока!